Добро пожаловать в уникальный коттеджный поселок, где встречается горный и морской воздух, создавая идеальное место для вашего будущего дома. Идея постройки этого коттеджного поселка мне пришла после многолетнего опыта работы в сфере недвижимости Сочи. Я всегда мечтал о том, чтобы создать место, где люди смогут наслаждаться природой, комфортом и красотой вокруг себя. И когда я увидел это прекрасное место, я понял, что именно здесь моя мечта воплотится в жизнь. Приватность, вид на море и всего лишь 16 минут до Дендрария. Здесь вы найдете все, что нужно для комфортной жизни. Предчистовая отделка в домах позволит вам сэкономить драгоценное время на ремонте. А наши дизайн-проекты позволят избежать критических ошибок в проектировании. Мы уделяем особое внимание качеству строительства, комфорту и безопасности наших будущих жильцов. Наша цель – предложить идеальное сочетание современного дизайна, функциональности и экологичности. Участки ИЖС с постройками на Аргелите обеспечат вам надежность и стабильность, а функциональные дома в стиле хай-тек станут вашим уютным убежищем. И несколько слов о ближайшем будущем коттеджного поселка. Новая дорога, часовня, школа, детский сад и стадион. Все перечисленные объекты уже строятся согласно утвержденному градостроительному плану и через 2 года будут полностью готовы. Наш коттеджный поселок – это не просто дома, это образ жизни, где каждый день наполнен радостью и комфортом. Запишитесь на показ к своему специалисту, и мечта о идеальном доме станет реальностью.